Новый скутер. Что скрипит? Непонятно. Как это показать? Вот, подложил чурбачок под скутер. Теперь я не знаю, слышно, нет? Что это такое? Новый скутер, 150 километров пробег. Сейчас будем пробовать это устранить. Где-то как резинка, не резинка, или мы сами какой об втулку. Причем скрипит не пойму с какой стороны. Но у нас есть волшебное средство. Как всегда, отработка автомобиля, которая, возможно, нас спасет. Сейчас нальем чуть-чуть. Посмотрим, покрутим. Нет, чудо не происходит. Где-то скрипит в другом месте. Не знаю, колодки. Не колодки. Прям вообще непонятно. Так, нальем вот сюда. Посмотрим, что тут получится. Так. А ничего не получается. Все равно скрипит. Блин, что такое? Где искать? Тут вроде нигде ничего не цепляется. Ну, вроде, когда быстро, тогда не слышно. А вот. Вот. Старая, добрая отработка. Снимает все проблемы скрипа. Как-то вот так.